Она косички заплела и завязала бант. Она красивая была, а я не виноват. Да я б ей слова не сказал и никогда не трону. А тут и бант развязал, и за косичку дернул. А у нее еще глаза и в белых кольцах ноги. Ну невозможно, ну нельзя не встать ей на дороге. То в платье розовом с каймой, то в белом еще хуже. Ну как же мне ее водой не окатить из лужи? То прядь волос лба смахнет, то смотрит, не мигая, и просто зло меня берет. Зачем она такая? Ну что мне